начинался дождь. О, отвяжись, я говорила грубо. Он отступал, но преданно и грустно вновь шел за мной, как маленькая дочь. Дождь, как крыло, прирос к моей спине. Его корила я. Стыдись, неботник, к тебе в слезах взывает огородник. Иди к цветам, что ты нашел во мне? Меж тем вокруг стоял суровый зной. Дождь был со мной, забыв про все на свете. Вокруг меня приплясывали дети, как около машины боевой. Я с хитростью в душе вошла в кафе. Я спряталась за стол, укрытый нишей. Дождь за окном пристроился, как нищий, и сквозь стекло желал пройти ко мне. Я вышла, и была моя щека накасана пощечиной влаги. Но тут же дождь в печали отваги омыл мне губы запахом щенка. Я думаю, что вид мой стал смешон. Сырым платком я шею обвязала. Дождь на моем плече сидел, как обезьяна. И город этим был смущен. Обрадованный слабостью моей, он детским пальцем щекотал мне ухо. Сгущалась засуха, все было сухо, и только я промокла до костей. Но я была в тот дом приглашена, где строго ждали моего привета, где над янтарным озером паркета всходила люстры, чистая луна. Я думала, что делать мне с дождем, ведь он со мной расстаться не захочет. Он осведит там, он каплей замочит, да с ним меня вообще не впустят в дом. Я строго объяснила, доброта во мне сильна, но все ж не безгранична. Тебе ходить со мною неприлично. Дождь на меня смотрел, как сирота. Ну черт с тобой, решила я, иди, какой любовью на меня ты пролит. Ах, этот странный климат, будь он проклят. Прошел и дождь запрыгал впереди. Хозяин дома оказал мне честь, которой я не стоила. Однако промокшие все шкуры, как когда-то, я у дверей звонила ровно в шесть. Дождь, притаившись за моей спиной, дышал в затылок жалкой щекотно. Шаги, глазок, молчание, щеколда, я изменилась. Этот дождь со мной, позвольте, он побудет на крыльце. Он слишком влажный, слишком удлиненный для комнат. Вот как? Молвил удивленно хозяин, изменившийся в лице. Признаться, я любила этот дом. В нем свой балет всегда вершила легкость. О, здесь углы не ушибают локоть, здесь палец не порежется ножом. Любила все, как медленно хрустят шелка хозяйки, затененный шарфом. И более всего, плененный шкафом, мою царевну спящую, хрусталь. Тот, в семь румянцев разовевший спектр, в гробу прекрасном, мертвом и прелестном. Но я очнулась. Ритуал приветствий, как опера, станцован был и спит. Хозяйка дома, честно говоря, меня бы не любила непременно, но робость поступить несовременно чуть-чуть мешала ей, что было зря. Как поживаете? О, блеск грозы смиренной в тонком горлышке гордячки. Благодарю, сказала я, в горячке я провалялась, как свинья в грязи. Со мной творилось что-то в этот раз, ведь я хотела, поклонившись слабо, сказать: живу хоть суетно, но славно, тем более, что снова вижу вас. Она произнесла: я вас броню, помилуйте, такая одаренность, сквозь расстояние удаленность, скричали все: к огню ее, к огню! Когда-нибудь, во времени другом, на площади, среди музыки и брани, мы все лица могли приборовали, скричали бы: в огонь ее, в огонь! За все, за дождь, за после, за тогда, за чернокнижки двух зрачков чернейших, за звуки звук, как косточки черешни, летящие без всякого труда. Привет тебе, огонь, мой брат, мой пес многоязыкий,
Держи мне руки в нежности великой. Ты тоже дождь, как влажен твой ожог. Ваш несколько причудлив монолог, проговорил хозяин ее слетно. Но, впрочем, слава осени зеленой, есть прелесть поколенье молодом. Не слушайте меня, ведь я в бреду просила я всю эту дождь надела. Он целый день меня газил, как демон. Да, это дождь увлек меня в беду. И вдруг я увидала, там, в огне, мой верный дождь один стоял и плакал. В глазах моих двумя слезами плакал лишь след его, оставшийся во мне. Другая гостья, протянув бокал, туманная, как голубь над карнизом, спросила с неприязнью и капризом: скажите, правда, что ваш муж богат? Богат ли он? Не знаю. Не вполне. Но он богат. Ему легка работа. Хотите знать один секрет? Есть что-то неизлечимо нищее во мне. Его я научила колдовству. Во мне была такая откровенность. Он разом обратит любую ценность. В крупноводье, в зверька или в траву. Я докажу вам. Дайте мне кольцо. Спасем звезду из чистоты колечко. Она кольца мне не дала, конечно, недоумение отстранив лицо. И знаете, еще одна деталь. Меня влечет подохнуть под забором. Язык мой так воспалялся вздором. Ой, этот дождь твердил мне свой диктант. Все, дождь, тебе припомнится потом. Другая гостья голосом глубоким осведомилась. Одаренных Богом кто одаряет и каким путем? Как погремушкой мной гремел озноб. Приходит Бог, приласков и привесел, немножко старомоден, как профессор, и милостью ваш осеняет лоб. А далее? А далее летите вверх и вниз, кровь разбивая локти и коленки, а снег, а воздух, а углы кваренги, а просто не гостиниц и больниц. Василия Блаженного в зубцах, тот купол, помните, представьте, всей кожей обнимок. Да вы не сядьте. Она меня дернула в сердцах. Тем временем для радости гостей творилось что-то новое, родное. В гостиную впускали кружевное серебряное облако детей. Хозяюшка, прости меня, я зла, я все лгала, я поступала дурно. В тебе, как на губах у стеклодува, явился выдох чистого стекла. Душой твоей насыщенный сосуд, дитя твое отлитое так нежно, как точен контур, обводящий нечто. О том не знала я, не обессудь. Хозяюшка, звериный гений твой, в отчаянии вселенном и всеношном, над детищем твоим, он над сыночком великой поникает головой. Дождь мои губы звал к ее руке. Я плакала. Прости меня, прости же, твои глаза премудрые и пречисты. Тут хор детей возник невдалеке. Наш номер был объявлен. Уста младенцев жуть. Мы яблочки от яблонь. Вот наша вместе суть. Внимание, детский лепет. Мы вас не подведем. Не зря великолепен камин, согревший дом. В лопатках холод милый и острия двух крыл. Нам кожу алюминий, как изморозь покрыла. Что было, жить не скучно, она строгает порой. Искусствочка, искусство, ребеночек чужой. Дождливость есть оплошность пустых небес, ура! О, пошлость, ты не подлость, ты лишь уют ума. От боли и от гнева ты нас спасешь потом. Целуем, королева, твой бархатный подол. Лень, как болезнь во мне смыкала круг, мою плечу вело чужую руку. Я как птенца в ладонях грела рюмку, попискивал ее открытый клюв. Хозяюшка, вы ощущали грусть над мальчиком, уснувшим с позаранку, в уста его, в ту алчущую рану, протравленную проливая грудь. Вдруг в нем, как в перламутровом яйце, спала пружина музыки сагбенной, как радуга в
вот у них краски белой, как тайный мускул красоты в лице. Как в Сашеньке непробужденный блок. Медведица, вы для какой забавы? Детеныши влюбленными зубами выщелкивали бога, словно блох. Хозяйка налила мне в коньяка. Вас лихорадит. Грейтесь, наконец. Прощай, мой дождь. Весело, как мило принять мороз на кончик языка. Как крепко пахнет роза от вина. Вино, лишь ты ни в чем не виновата. Во мне расщеплен адом винограда. Во мне горит двух разных роз война. Вино мое, я твой заблудший князь, привязанный к двум деревам склоненным. Разъединяй, не бойся же, со звона меня пусть разлучает казнь. Я становлюсь все больше, все добрей. Смотрите, я уже добра, как лом. Вам опрокинутый поклон, а уж тесно не сеть окон и дверей. О, Господи, какая доброта! Скорей, жалеть до слез, пасть на колени, я вас люблю! Застенчивость калеки бледнит мне щеки, кривит уста. Что сделать мне для вас хотя бы раз? Обидьте, не жалейте, обижая. Вот кожа моя голая, большая, как холст для красок, чист, простор для ран. Я вас люблю без меры и стыда, как небеса круглые мои объятия. Мы из одной купели, все мы братья, мой мальчик дождь, скорее иди сюда. Быстрый голодок. В тиши раздался страшный крик хозяйки, и ржавые оранжевые знаки вдруг выплыли на белый потолок. И хлынул дождь, его ловили в таз, в него впивались веники и щетки. Он буревался, он летел на щетки. Прозрачной слепотой вставал у глаз. Отплясывал нечаянный канкан, играя с хрусталем воскресшим. Дон над дождем замыкал свой скрежет, как мышцы, обрывающий капкан. Дождь с выражением ласки и тоски, паркет моравья полз ко мне на брюхе. В него мужчины, поднимая брюхи, примирившись, вбивали каблуки. Его скрутили тряпкой половой и выжимали, брезгая в уборной. Гортанью вдруг охрипшего бога и кричала я: «Не трогайте! Он мой! Он был живой, как зверь или дитя! Вашим детям жить в беде и муке! Слепые, тайны знающие руки, зачем вы окунули в кровь дождя?» Хозяин дома прошептал: «Учти, еще ответишь ты за эту встречу!» Я засмеялась, знаю, что отвечу. Вы безобразны, дайте мне пройти! Пугал прохожих вид моей беды. Я так говорила: «Ничего, оставьте, пройдет и это». На сухом асфальте я целовала пятнышко воды. Земли калялась на канал, и горизонт в кругой для бутрозов, подвергнутая страх бюро прогнозов, осадков не сулила никогда.